Вітаю вас в ефірі, як завжди. У вівторок у цій порі, програма Гаряча лінія. Говорити сьогодні будемо про бюджет міста Миколаєва. І я представляю гостя нашої студії. До нас завітав перший заступник Миколаївської міського голови Юрій Андрієнко. Вітаю Думаю. вас. Я еще раз напоминаю, что мы работаем у прямом эфире. И если у вас есть вопросы, связанные с бюджетом міста Николаева, вы можете поставить их, зателефонувавши за номером, который вы видите на экране. Он час от часу будет там появляться, А мы начинаем нашу разговор. Итак, Юрий Георгиевич, расскажите нам, что представляет собой бюджет города Николаева на 2015 год. Он принимался, насколько я знаю, нелегко. Были обсуждения, были дискуссии. Были какие-то ситуации сложные, вот что получилось в результате. Ну, я бы не сказал, что были сложные ситуации, я хотел бы сказать, что это было конструктивное обсуждение больше всего. Вот. Ну, если сказать изначально, то в том числе и по относительно обсуждения, изначально принималась программа социально-экономического развития города Николаева на 15 18 год. Дело в том, что по действующему законодательству без существование официально принятой такого рода программы, органы местного самоуправления не имеют права даже принимать бюджет на текущий год. Это предусмотрено законом о среднесрочном планировании, законом Украины. Вот, поэтому основная задача наша в начале этого бюджетного процесса, как говорится, а он начался еще весной прошлого года, была разработка, обсуждение и принятие этой программы. Программа, этот документ, больше носит он такие стратегические содержит в себе цели, задачи, пути, их решения, применимые непосредственно к жизни наших горожан и функционированию городского хозяйства. Это и привлечение инвестиций, это и улучшение эффективности работы жилищно-коммунального хозяйства, это улучшение эффективности работы в органов власти, предоставление административных и социальных услуг населения, это, конечно же, содействие развитию предпринимательства, содействие все-таки восстановлению промышленности в городе Николаеве. Естественно, обозначены пути решения этих проблем. Вот. Ну, из более-менее четких, как говорится, дополнений к, этому, к этой программе, это является перечень э, предложений, которые будут рассматриваться, долгосрочных предложений на 2015-2018 год, это по использованию бюджетных средств по бюджету развития. Это касается строительства и реконструкции учреждений социального характера, жилищно-коммунального хозяйства, природоохранного. То, что мы сейчас можем планировать, на что есть уже конкретные проекты. И благодаря этой программе, благодаря этому документу мы можем уже наперед планировать и в бюджетах будущих лет Потому что все сразу понятно, если долгосрочный проект дорого, дорогостоящий, в один год его реализовать, ну, даже практически невозможно. Но бюджет этого года, то есть он О, ориентирован на вот эту программу. Конечно да? же, конечно же, на основании этой программы был, по согласно законодательству, принят городской бюджет на 2015 год. То, что касается нашего бюджета, нашего основного финансового документа на этот год, по которому мы будем жить и работать. Вот, об этом говорил уже и городской голова, и высказывались депутаты городского совета. Бюджет хороший, хороший, оптимистичный, можно сказать. Да. Вот, ну, все же мы в любом случае являемся заложниками развития социально-экономической ситуации, как в государстве, так и в мире в целом. Но если, даст Бог, все будет нормально, если мы будем работать в рамках того, что приняли, то бюджет, ну хотя бы потому, что он финансово подоходной даже части больше прошлогоднего бюджета. Но сегодня он составляет у нас 2 миллиарда 74 миллиона гривен. Соотношение доходов и расходов городского бюджета Все нормально, у нас даже заложен небольшой профицит, как говорится, который, понятно, будет съеден в связи с разными обстоятельствами, в том числе негативными тенденциями. Но тем не менее это есть. Увеличение связано прежде всего с тем, что на фоне обсуждения процесса децентрализации, в общем-то, нам немножко увеличили источники доходов именно местного бюджета, поэтому мы надеемся, что мы выполним этот бюджет именно по доходной части, выполним по доходной, выполним по расходной. Вот. Хочу еще сказать, что чем отличается еще этот бюджет, тем, что мы значительно увеличили бюджет развития. Это опять-таки ремонт и реконструкции капитальные вложения, которые в этом году он будет составлять 250 251 миллион гривен, это значительно больше, чем в прошлом году. И если будет обеспечена и финансовая поддержка казначейства, то мы сможем совместными усилиями с горожанами, с предприятиями, которые работают на нашей территории реализовать очень много интересных проектов. Ну и поправить те сложные места, которые у нас есть, и с текущими крышами и с дорогами нашего назначения, и с дворами, и так далее, и тому подобное. Что еще интересно, к сожалению, это та ситуация, которая произошла в прошлом году с нашими двумя чрезвычайными ситуациями, связанными с взрывами данных на Лазурной 40 и на Молодогвардейской 28. Дело в том, что мы столкнулись с нехваткой средств, которые были заложены в прошлом году в резервный фонд, что предусмотрено тоже бюджетом. Поэтому на основании того что происходило сколько нам средств пришлось потратить корректировать бюджет неоднократно в связи с этим мы решили в этом году лучше а это перебдить как говорится да дай бог чтобы мы их не использовали по назначению вот но тем не менее мы увеличили резервный фонд за на не на а до суммы два с половиной миллиона гривен вот бюджет это не догма если эти деньги заложены и они в хорошей благоприятной ситуации не будут использованы. Конечно же, мы можем, сможем перекинуть на другие статьи и использовать на другие нужды. Какие-то непредвиденные еще статьи, расходов могут у вас быть? Может быть, в связи с вот переселением граждан из других областей, в частности с Востока, город тоже о них заботится. Это как-то предусмотрено? Это предусмотрено в нашей ежедневной, скажем так, работе. Основные проблемы, с чем мы сталкиваемся в этом направлении, вот, допустим. По состоянию на 30 января, вот у меня последние данные, в городе Николаеве официально зарегистрированы 4133 переселенца. С Крыма, с Луганской и Донецкой областей вместе. Это 2688 семей. У нас четкие данные по категорийности, по возрастному цензу. То, что ложится на бюджет города, это прежде всего, конечно же, предоставление мест в учебных заведениях, в дошкольных учебных заведениях деткам, которые переселились. То, на что идет финансирование с нашего местного бюджета. Естественно, мы сейчас не можем предусмотреть, сколько это будет. Дай Бог, чтобы это число не увеличилось, прежде всего, чтобы ситуация там успокоилась и люди не вынуждены были покидать свои места, жилье, работу, школы, свои детские сады, чтобы ситуация успокоилась и в Украине наконец-то наступил мир и спокойствие. А вот жилье и работа, вы сказали, это же тоже Жилье и работа, это, скажем так, сейчас на оплату жилья деньги переселенцам выделяет государство, кабинет министра Украины. Вот, и, собственно говоря, на протяжении января месяца всего года Сумма, которая была выделена переселенцам на оплату жилья, составила 2 миллиона 172 тысячи гривен. Вот. Это подспорье, конечно же, нам, но тем не менее там небольшие заложенные тарифы, поэтому не все идут навстречу. Но тем не менее каким-то образом это компенсируется. И нареканий пока на эту тему нет. У нас сложность связана с тем, как раз не со стороны бюджета, а действительно с нехваткой свободного жилого фонда в городе Николая. Вы знаете, у нас проблема и очень большая очередь непосредственно жителей города Николая, как на улучшение своих жилищных условий, так и получение жилья вообще. Очередь у нас и на получение комнат в общежитии. Поэтому мы рассматриваем, конечно же, предложение, если переселенец ну, уже совсем нигде не может э, устроиться, или первое время, пока устроится на работу, пока оформит вот эту помощь и так далее. Мы стараемся предоставлять места в общежитиях, но это, к сожалению, очень маленький фонд. Вот на Бутоме в общежитии у нас живет три семьи, это 18 человек. На Парижской коммуне 7 человек, это две семьи. Но это то, что на данном этапе мы можем предоставить. Вот, естественно, расходы по содержанию, это тоже бюджет, но это не так много. Я хочу сказать, что сколько бы людей не приехало, сколько бы нам не пришлось приютить, мы окажем всем помощь, возможную, посильную своими силами, силами предприятий, силами государства, думаю, что никто не останется без внимания. Давайте вернемся к бюджету в целом. Я думаю, всех наших зрителей волнует в первую очередь, насколько будут обеспечены так называемые защищенные статьи бюджета, что у нас будет в социальной сфере, образование, медицина, хватит тут денег, все ли в порядке у нас? Я хочу сказать, что сколько предусмотрено, мы обеспечиваем полностью. Главное, чтобы было подкреплено финансирование. Вот. С другой стороны, я хочу, исходя вот вы затронули бюджетную сферу, я, честно говоря, очень признателен депутатам городского совета, которые поддержали бюджет в целом, приняли его, потому что без всего факта, без принятия официального на сессии соответствующего решения, мы не получили бы соответствующей субвенции на содержание сферы образования, медицины и так далее. И в данном случае спасибо правительству, казначейству, что как только мы бюджет приняли, буквально через два дня, вы знаете, у нас назревала немножко социальная такая нездоровая ситуация как раз с оплатой труда, с авансированием и заработной платой как раз бюджетникам. В частности, мы... медработникам. Совершенно знаю, верно. Как только мы приняли бюджет, буквально через два-три дня пошли субвенции. И мы сначала на 30% закрыли проблему, потом на 60% и к концу месяца на январь мы закрыли полностью. То есть на сегодня нет. На сегодня острых острых проблем на сегодня нет. Давайте поговорим о наполнении. Вернемся к наполнению бюджета. Одна из основных такой один из основных источников наполнения это налоги. Конечно. Налоги и сборы. Да. Сейчас ну, мы много говорили о децентрализации, требовали власти на местах. Но вот события, которые в стране происходят, изменения, которые происходят. В частности, там и есть как бы, делегирование части полномочий местным органам власти. И вот в сфере именно начислений податков, налогов, сборов, определения ставок налоговых. И это касается и налога на нежилую недвижимость, который вот был принят и ставки должен определить городской совет. И для этого была создана целая специальная рабочая группа, которую вы возглавили. И вчера она провела свое первое рабочее такое заседание. У нас есть об этом сюжет, наша съемочная группа там была. Давайте мы его посмотрим, а потом продолжим нашу беседу, вы прокомментируете. Правильно ли ми там поняли? робоча група створена рішенням сесії міської ради для розробки принципів встановлення розмірів місцевих податків та зборів, зокрема на об'єкти нежитлової нерухомості. Голова постійної депутатської комісії з питань економічної політики, планування, бюджетів і фінансів Олександр Бернацький зазначив, що запропонований проект рішення потребує доопрацювання. В даному проекті рішення нет таких об'єктів, як общественных организаций, как религиозных организаций, ну может быть еще другие какие-то нюансы возникают в, по недвижимости, поэтому предложение плана бюджетной было следующее: взять за основу этот, проработать, добавить чего нет в этом решении и вынести на рассмотрение сессии. Планова бюджетна комісія пропонує диференційований підхід до об'єктів господарювання зокрема, встановити максимальну ставку податку на нерухоме майно для підприємців, які не зареєстровані в місті Миколаєві. Прилагає де като які ні двіжами. и не зарегистрированы нашей налоговой, должны платить максимальную единицу, значит, единицу. Будьте да мы не так катанем, хотя бы заставим их регистрироваться здесь. А если мы не можем их заставить здесь регистрироваться, то давайте хоть через этот коэффициент с них получим какие-то деньги. Більшість присутніх на засіданні членів робочої групи підтримали ідею про диференційований підхід, але були й опоненти, які пропонували єдину ставку для всіх. Крім того, виникла дискусія навколо того, чи варто очікувати створення бази усієї нежитлової нерухомості міста. Чего мы сейчас говорим о том, что давайте подождемся базы. Какую базу? Бондаренко есть, есть. Гранатуров есть, есть. Через неделю у нас стол документы. О, каких, о какой квадратуре, которая под, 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 подпадает под это обложение, идет речь. Умножили на 12,3 и посмотрели, сколько мы можем, по большому счету, при максимальной ставке получить бюджет дополнительных средств. О чем мы говорим? Зачем мы вот это начинаем? Создавать какие-то прецеденты, 0,1 социальное. Депутат Володимир Ходяков зауважив, слід враховувати і те, що новий податок підприємці, скоріш за все, закладатимуть у вартість товарів і послуг. Отже, на городян очікують додаткові витрати. От все, то що здесь є, 0,25, ви учителя, ніяка економічна діяльність не буде платити свого кармана. Все одно отложится на цені, на чорно, все одно розплачуватися будуть маси горожане. Все одно це буде із кармана горожанки зроблено. Робочою групою було прийнято рішення про встановлення таких ставок податку: один відсоток від мінімальної заробітної плати за кожний квадратний метр нежитлової площі для тих підприємців, які не зареєстровані у Миколаєві або не сплачують податок на землю. Пів відсотка для інших суб'єктів господарювання та чверть відсотка для тих підприємств, чий розвиток місто збирається стимулювати. Сколько бы мы копья не ломали, мы для себя должны понимать одну вещь, о том, что налог это местный, оплачивается он в местный бюджет, и мы в принципе рассчитываем как орган местного самоуправления на эти средства, которые будут потом направлены на ремонт школ, крыш, то есть это тот нас местный ресурс. Черговое заседание рабочей группы заплановано на четверг, 5 лютого. Итак, Юрий Георгиевич, мы можем прокомментировать сюжет и деятельность рабочей группы. Первое заседание, понятно, оно такое было несколько эмоциональное, может быть, дальше, я думаю, будет более, все уже как-то войдет в какое-то более конструктивное русло. Но, тем не менее, решения были приняты, и решения достаточно серьезные. Вот расскажите, пожалуйста, об этом. Ну, я хочу сказать, что действительно все было очень конструктивно, хоть и эмоционально, уже конструктивно в общем-то, хоть это было и первое организационное в общем -то, заседание рабочей группы, которое было э, создано прежде всего в связи с чем, этот налог теперь устанавливается местными органами власти. Нам надо, ну, нам, городскому совету, депутатам принять соответствующее решение по ставкам этого налога. Конечно же, в связи с всевозможными обстоятельствами, подводными камнями и так далее и тому подобное, прежде всего с тем, что, к сожалению, у нас было достаточно мало времени, на подготовку соответствующего решения. Проект решения был подготовлен и вынесен на сессию. Вот. Но э, депутаты э, приняли решение, на мой взгляд, достаточно взвешенное, э, более детально его проработать и в течение двух недель, сделавши это, собрать очередное заседание сессии и уже принять его как документ. Вот. Собственно говоря, для этого была создана и рабочая группа, в нее вошли прежде всего депутаты городского совета, Которые являются, вы знаете, специалистами в разных отраслях, каждый, в которой работает. Основной костяк это, конечно же, члены планово-экономической, то есть бюджетной комиссии. Вот. Заседание, повторяю, было организационным. Мы вынесли сразу на рассмотрение уже предложения бюджетной комиссии по детальной дифференциации подхода к установлению ставки налога. Ну, доводы вы слышали, телезрители сейчас было живое обсуждение, вот, но что подчеркивает конструктивизм этой работы, то что были приняты основополагающие моменты, которые лягут в основу проекта, доработанного проекта решения. Это прежде всего то, что подход будет все-таки дифференцирован. Дифференцирован с точки зрения зарегистрированного предпринимателя на территории города области, либо вне ее. Это первое. Второе. Дифференцированность с точки зрения ставки налога. В этом направлении тоже было принято предварительное решение, что ставка у нас будет тройственная, скажем так. Это от 0,25%, 0,5% и 1% максимально. Интересный подход был высказан и тоже поддержан с точки зрения того, чтобы не было махинаций, возможности махинаций, что максимальную ставку также предпринимать, в том числе и нашим местным предпринимателям, если у них должным образом не оформлены соответствующие документы на землю, на которые они работают. Вот совокупность вот этих вот основополагающих моментов, она ляжет в основу, как я уже сказал, доработанного проекта решения. Были подняты вопросы и социальной справедливости, в том числе социально незащищенным слоям населения. Все это, в принципе, уже в проекте было предусмотрено, были пожелания детализировать эти нюансы после заседания, вернее, на заседании рабочей группы, после принятия этих основополагающих решений, депутаты, члены рабочей группы должны, ну, кто, естественно, имеет желание, необходимость предоставить свои уже письменные дополнения, мы их обработаем. Буквально в четверг, вернее, буквально завтра у нас очередное заседание плановой бюджетной комиссии, там, где в том числе опять это будет обсуждаться, эти моменты, принятые на рабочей группе. И в четверг у нас очередное заседание рабочей группы, там, где, я надеюсь, если это будет не последнее, то уже предпоследнее, потому что времени у нас достаточно мало, нам надо сделать все возможное, чтобы предприятия, предприниматели, юридические, физические лица, которые работают на территории города, комфортно себя чувствовали с точки зрения формирования своего налогообложения и подачи соответствующих деклараций в налоговые органы для дальнейшей работы. Как вы считаете, вот этот налог на нежилую недвижимость, насколько он станет серьезным источником дохода? Как вы планируете это? Вы знаете, вот опять-таки много копий ломали на рабочей группе. К сожалению, мы сейчас не можем четко сказать, какой четкий доход от этого налога получит городской бюджет. В силу разных обстоятельств. Опять-таки, и потому что надо подходить социально справедливо, в том числе к предпринимателям, относительно их объемов деятельности относительно направлений отраслей деятельности, потому что доходы от одного вида деятельности на этом квадратном метре одни, от другого совершенно другие. Такая видеть... дифференциация тоже у вас предусмотрена? Конечно, будет? я же говорю, депутаты будут это дорабатывать и более. По, по роду деятельности. По роду тоже. деятельности тоже, я так думаю, они будут ее немножко де детализировать. Почему собственно три ставки было принято? Не максимум, минимум или половина, а три ставки. То есть от рода деятельности это тоже. И целиком справедливо, мне кажется, это должно зависеть. Для неприбыльных вот, объектов таких это как все общественные организации. Это все предусмотрено бюджетным кодексом проекта этого решения. Обижен никто не будет, мне кажется. Возвращаясь к тому, можем ли мы сейчас просчитать эту сумму. К сожалению, нет, потому что у нас нет единой базы данных по, в том числе коммерческой или нежилой, как она называется, недвижимости. Но даже имея ее, даже имея ее, четкую сумму мы не получим, потому что мы не знаем, какая ее часть в какой отрасли работает. То есть если мы идем по пути дифференциации, мы должны, я считаю, хотя бы год, полгода отработать, пока мы не получим, не проанализируем те декларации вместе с налоговыми органами, те декларации, которые будут поданы налогоплательщиками, этим, этим слоем налогоплательщиков налоговые органы. Пока мы не увидим правильность, неправильность этих деклараций и, соответственно, поступление в бюджет на их основании, мы этой базы не получим. Это вообще первый опыт вот да. такого да. таких действий городского совета. У ожидаете? всех местных органов власти. Чего вот ли вы лично ожидаете от этого? Мы ожидаем Я лично ожидаю, конечно же, поступления в бюджет, увеличения поступления в бюджет. Я ожидаю справедливости, потому что депутаты говорили, вы работаете в Николаеве, платите налоги в Николаеве. Мне кажется, это справедливо. Смотрите, у нас достаточно разветвленная сеть супермаркетов, а сугубо Николаевский зарегистрированный как юридическое лицо в Николаеве всего один. Посчитайте обороты, посчитайте э, прибыли и так далее, налоги. Оно, к сожалению, здесь не платится, хотя пользуются всем нашими городскими ресурсами, как говорится. Вот, поэтому прежде всего поступление, прежде всего справедливость для тех же предпринимателей. Хорошо, спасибо. Давайте вернемся еще раз все-таки к обсуждению бюджета. Были замечания к нему были какие-то, там была критика, в частности, вот к структуре расходов. Говорилось, почему там расходуются деньги там на то, а не на другое. Например, вот на сердце города выделяется 4 миллиона, а бомбоубежище, вот активисты обеспокоены, есть ли деньги на благоустройство бомбоубежищ, учитывая ситуацию, которая сложилась в стране. Вот, буквально несколько слов об этом. Ну, я понял. Дело в том, что в прошлом году, в принципе, благодаря и активистам, была проведена в городе достаточно большая работа. Я хочу сказать, что у нас всего в городе 223 защитных сооружения. Вот, к сожалению, в силу разных обстоятельств прошедших лет независимости, они сейчас находятся в разной форме собственности. Но, во всяком случае, те, которые государственные, коммунальные, большинство из них, во всяком случае, проинвентаризировано, приведено по возможности в порядок, для того, чтобы они, не дай бог, но смогли принять людей хотя бы на некоторое время. Это 74% из них, 164 в количественном эквиваленте. Вот. Работа продолжается, и в этом году бюджетом предусмотрено порядка 1 300 тысяч гривен как раз на наведение порядка, на ремонт коммуникаций, на ремонт самих помещений именно, именно защитных сооружений. Поэтому работать мы в этом направлении будем. Я кстати призываю к этому и неравнодушный горожан, опыт вашей помощи в прошлом году показал эффективность совместных действий. Я думаю, что далеко не лишняя она будет и в этом году, тем более уже при финансовом подкреплении. Юрій Пірович, ну тема бюджета она, в принципі не исчерпає, навірно. А к сожалению, нашої програми в ефірі ограничено. Поэтому я вас благодарю за ответы, за то, что вы прийшли к нам. А нашим телеглядачам нагадую, що гостем нашої студії був перший заступник Миколаївського міського голови Юрій Андрієнко. Говорила ми про міський бюджет на все добре.